равно ваш Кангар 7490 издает странные звуки. Мы Kilatos IT, эксперты по техническому ремонту. Мы забираем ваше устройство на дому, проводим диагностику и отправляем смету до начала ремонта. Без звонков, без поездок. Мы находимся по адресу Каи Уакин Мрир Лопес 26 в Мадриде. Ссылка в описании. Причиной таких звуков могут быть повреждения внутреннего механизма или засоры. Мы проведем тщательный осмотр и предложим необходимые услуги для восстановления вашего устройства. Если не хочешь рисковать, в Kilatos мы заберем, починим и доставим на дом по всему полуострову. Ссылка в описании.